Привет! Я записываю видео благодарность Кате за первый опыт нейрографики. Нейрографика — это вот такой результат моей внутренней работы. Мне кажется, это самая трудная история, которая только могла быть. Да, она, возможно, очень странно выглядит, да, потому что здесь очень много темного цвета, очень странная, сложная траектория рисунка. Но я впечатлена тем, как за счет линий, за счет цвета, за счет тем, как Екатерина руководила и направляла, обосновывая, объясняя, какие моменты, в каких аспектах, да, необходимо двигать и для чего. Я получила опыт вот такой сильной, глубокой внутренней работы, которую не получала до этого на других тренингах. И, на мой взгляд, через рисунок, ну, как техника арт-терапии, это одна из самых сильных способов и возможностей, наверное, потому что, ну, в принципе, рисующий человек, и для меня это, ну, интересно, да, так и, собственно, в целом сама методика, она настолько интегрирована в работу головного мозга, в работу с настроением, с комбинацией двигательного, то есть физического действия и мыслительного, эмоционального процесса. Работа очень глубокая. У меня произошло несколько таких сильных осознаний по поводу целостности себя. Одна из самых сильных историй — это то, что я есть — это осознанное состояние, это в этом мире, в этой реальности, а не осознанное состояние где-то там в медитации, в пространстве, в космосе. Это про здесь и сейчас. И одна из самых... Именно прочувствовать это, не просто понимать, а прочувствовать это. И одна из самых важных таких тем для меня — это как раз-таки принятие этой реальности. И вот принятие этой реальности, оно постепенно происходит именно в процессе какого-то действия, творческого действия. И вот это творческое действие для меня первым шагом, первым этапом был вот такой результат. Не могу сказать, что мне нравится, честно скажу, да, то есть если говорить про визуал, он своеобразен, но про внутренние ощущения и процесс, который там происходит и продолжает происходить до сих пор, вот здесь я могу сказать, что да, результатом мне очень нравится, я им довольна. Я довольна тем, как меняется мое мировосприятие и как меняется мое осознание себя сегодня. Спасибо большое, я очень благодарна, и я надеюсь в будущем продолжать работать над разными сферами, аспектами внутреннего состояния и через эту практику в том числе. Спасибо.